Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю очень легкий, воздушный, ароматный и нежнейший на вкус торт тигровый, торт йогуртовый, мангово-шоколадный торт. И сначала приготовим очень простой и быстрый шоколадный бисквит. Для шоколадного коржа нам понадобится 110 грамм муки, 20 грамм какао-порошка и 5 грамм разрыхлителя. Все это я перемешиваю и пока что отставляю в сторону. 2 яйца среднего размера комнатной температуры, щепотку соли, 8 грамм ванильного сахара, 80 грамм сахара. Перемешиваю все просто большим венчиком. Вы можете перемешивать здесь и миксером. 80 миллилитров молока комнатной температуры и 40 грамм растительного масла без запаха. Все перемешиваю. Как я уже сказала, при желании вы можете все это взбивать миксером, но это особо не повлияет на результат. Просеиваю туда всю сухую смесь. Духовка у меня уже разогрета на 170 градусов Цельсия. Выпекается корж буквально за 20 минут. Форма у меня здесь 28 на 18 сантиметров. Также можете брать смело круглую форму 24 сантиметра в диаметре. Я все это напишу в описании под видео. Выпекался корж у меня 20 минут на среднем уровне, без конвекции. Духовку, конечно же, во время выпечки не открываем. Сразу же, как только я могу дотрагиваться до формы, я извлекаю корж из формы. Срезаю у него сейчас шапочку и нижний корж как основу. То есть справится с приготовлением этого коржа даже человек, который вообще никогда ничего не выпекал. Корж приготовила, отставлю пока в сторону. Здесь у меня 400 грамм размороженного манго. Манго следует брать очень ароматное, вкусное и красивое по цвету. Вот это очень важно. Пробила все это блендером, переливаю сейчас все это в ковшик и отправляю на плиту. Доведу пюре это просто до кипения и сразу же снимаю с огня. Наверное, знаете тоже из опыта, что манго бывает очень разного цвета. Бывает прям белесого. Нужно брать именно очень спелое, красивое манго и очень ароматное. Лучше брать, конечно, свежее. И обязательно нужно манго перетереть через сито. Это делается очень просто. Если кто-то захочет уже готовое пюре использовать, примерно 250 грамм пюре получится у нас в общей сложности. То есть готового пюре уже чистого, без волокон. Это если вы будете уже покупное такое готовое пюре из кондитерского магазина, допустим, использовать. Либо же какую-то другую ягоду брать, ту же самую облепиху. Она тоже очень хорошо подходит для этого. Отставлю пока в сторону и приготовлю другие ингредиенты. Здесь у меня 50 грамм какао-порошка для выпечки. Добавляю туда сейчас 100 миллилитров крутого кипятка. Все это сразу же перемешиваю, ничего ждать не нужно, потому что какао может пойти комочками, и вы потом его не размешаете. Отставляю пока эту смесь в сторону, она очень горячая, но нам так и нужно. 800 грамм йогурта, здесь у меня греческий йогурт, жирностью 10%, вы можете любой йогурт брать, любой жирности. Добавляю туда 250 грамм сахара, перемешиваю, отставляю в сторону. Йогурт берем комнатной именно температуры, он не должен быть холодным. 30 грамм желатина, добавляю туда 150 миллилитров холодной кипяченой воды. Вода должна быть именно холодная. И сразу же перемешиваю. Ничего ждать нельзя, иначе тоже желатин может пойти комочками, и вы его потом не размешаете. Желатин силой 220 блюм. Отставляю желатин до набухания. 350 миллилитров сливок. Сливки у меня охлажденные. Добавляю туда 16 грамм ванильного сахара и взбиваю даже не до устойчивых пиков, а до такого пышного, мягкого такого состояния эти сливки. То есть я бы сказала, что даже не до мягких пиков мы их взбиваем. Вот это очень важно, потому что очень многие пишут в йогуртовых тортах, что торты идут комочками. Вот это все такие детали, на которые всегда следует обратить внимание. Добавляю туда всю йогуртовую смесь, основательно перемешиваю миксером, чтобы вся йогуртовая масса объединилась уже со сливками. Йогурт у меня комнатной температуры. Хочу сразу сказать, если у вас нет йогурта, вы можете брать просто нежирную 10% сметану. Набухший желатин импульсами я распустила в микроволновке. Если нет микроволновки, можно просто на водяной бане его также распустить желатин.
В желатин я добавляю сейчас немного йогуртовой смеси просто для выравнивания температуры, чтобы желатин у нас потом при введении в холодную массу не свернулся, потому что как бы то ни было, для желатина эта масса достаточно холодная. А когда мы сейчас вот так перемешаем, температура немного выровняется и будет уже все хорошо. Желатин я здесь использую 220 блюм силой. Вы можете брать желатин также 200 блюм, но уже не ниже. Сейчас аккуратно ввожу в основную массу весь желатин, непрерывно помешивая так аккуратно в центре миксером. Это сделать очень важно, иначе у вас масса начнет схватываться. Все это перемешала быстро миксером, долго ничего не взбиваю. И сейчас уже разделяю на весах всю эту массу. Здесь очень важно обратить внимание на все детали, которые я озвучила уже в процессе своей работы, и тогда у вас масса не пойдет комочками. В манговую массу я добавляю сейчас 600 грамм йогуртовой смеси. Чуть побольше у меня тут получится, но это не столь критично. Перемешиваю сразу это все. Цвет у вас манговой массы будет зависеть только от качества ваших фруктов. Вы можете вместо манго брать здесь, конечно же, и облепиху, и персики, и абрикосы, если вы хотите именно желтого цвета добиться, то есть все, что вам нравится. Вы можете сварить апельсиновый, мандариновый курт, все как вы любите. Сейчас в остаток йогуртовой смеси я добавляю все какао. Перемешиваю очень быстро, потому что масса очень быстро густеет. Какао-смесь у меня еще не до конца остывшая. Это хорошо, чтобы именно у нас не так быстро загустевала йогуртовая масса, потому что мы сейчас ее будем наливать на корж, и нам нужно, чтобы она еще была очень даже подвижная, чтобы ни в коем случае, ни в каком месте она уже у нас не застыла. Сейчас при помощи двух одинаковых половников я на ранее подготовленный нами корж выливаю вот таким образом по одному половнику шоколадной смеси и половник манговой смеси на этот корж. Делать это нужно быстро, аккуратно. Делается это, в принципе, элементарно просто. Главное, наливаем всегда в центр, и масса уже сама распределяется. То есть ничего здесь вспомогательно делать не нужно. Конечно же, все это можно также делать в круглой форме. Круглую форму тогда следует брать 24 см в диаметре, можно 26 см, но на 26 см тортик будет уже достаточно низеньким, и рисунок будет не таким красивым. Сейчас я уберу эту форму примерно на 3-4 часа в холодильник. То есть, чтобы все это очень хорошо стабилизировалось. Вот это важно. То есть, нужно дать ему время, потому что объем здесь большой. За час это точно не застынет. Форма эта в высоту не более 6 сантиметров. Кому это важно, то есть, ацетатную пленку я здесь поэтому не использую. Когда вот эта шоколадно-манговая масса у меня очень хорошо застыла, для крема сливочного я беру 200 мл очень хорошо охлажденных сливок для взбивания. Добавляю туда 8 грамм ванильного сахара, 15 грамм сахарной пудры и пакетик 8 грамм загустителя для сливок. Сливки у меня 30% жирности, поэтому я добавляю загуститель. Все это я взбиваю до устойчивых пиков. Я очень люблю такие йогуртовые десерты делать с прослойкой взбитых именно сливок. И сейчас я выкладываю все это в кондитерский мешок, и уже из кондитерского мешка я наношу это на застывший йогуртовый торт. Я советую всем так делать, потому что именно йогуртовый торт всегда очень хорошо сочетается с очень такой тоненькой прослоечкой взбитых сливок. Это всегда просто обогащает сильно вкус самого тортика. Уже очень хорошо схватилась вся эта масса. Я вот так вырезаю ножом очень аккуратно ее из формы. Если у вас, конечно же, есть ацетатная пленка, вы можете ее использовать, потом просто снять ацетатную пленку. Но у кого-то ее нету, я думаю, и у большинства ее, наверное, нету. Поэтому я вот так просто показываю, что я вырезаю ножом. Очень удобно из кондитерского мешка наносить весь крем на корж. Я таким образом уже вижу, насколько у меня много крема уходит на то или иное пространство. Если у вас нет кондитерского мешка, вы просто можете использовать пакет для заморозки продуктов. Вместо манго, конечно, вы здесь можете, как я уже сказала, брать любые желтые фрукты или ягоды, либо же просто использовать ваши ягоды и фрукты по вашему вкусу. Шапочку я сейчас измельчаю просто рукой и посыплю верх тортика. Вы же можете и боковину тортика здесь посыпать. Торт получается очень ароматным, вкусным. Вот это нежнейшее сочетание манго и шоколада, освежающее очень вкус у тортика. Настоятельно советую его приготовить.
Но главное, еще раз повторяю, здесь манго должно быть именно ароматным, спелым, красивым. И это будет, я бы сказала, 90% залога успеха вашего торта. И вот такой красивейший торт в разрезе получается. Нравится как взрослым, так и детям. Он идеально подходит для всех летних праздников. Также превосходно подходит в качестве десерта после такого плотного застолья на все детские праздники. Так вот он красиво нарезается даже на такие мелкие кусочки. То есть торт вкуснейший. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.